Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам рассказать еще один метод очищения дыхательных путей, в частности носоглотки. Например, если у вас начались какие-то симптомы простуды, или вы сходили в магазин, погуляли с собакой и пришли домой и подозреваете, что вы могли там с кем-то контактировать, подхватить какую-то инфекцию, и вы беспокоитесь, вам надо очистить себя. Этот метод прекрасно подойдет. В традиционной китайской медицине он называется метод принудительного чихания. Что нам нужно? Берем бумажные салфетки, например, я использую носовые платочки, разделяем их на тонкие листики и делаем вот такой тонкий жгутик. У меня он не очень тонкий получился, но главное, чтобы он поместился в ноздрю. Вставляете в ноздрю, вращаете и вызываете чихание. Лучше, конечно, обе ноздри. Чихаете вы раз 10, не меньше. Если же у вас уже есть явные симптомы простуды, то нужно прочихаться до появления пота. Это очень действенный способ. Он выводит холодный ци из легких, очищает полость носа, носоглотки, выводит все, что там у вас накопилось. Кроме того, он помогает при аллергическом насморке, если у вас шея болит, если у вас холодные конечности. Потом, если у вас икание или запор, это тоже помогает. Так что, друзья, очень хороший метод, используйте его. В прошлый раз я вам рассказывала, что легкие соответствуют элементу металл. И цвет энергии, который излучают легкие, это белый цвет. Но наши органы еще и отвечают определенным эмоциям. Так, например, на легкие очень сильно действует печаль и горе. Поэтому, друзья, не надо горевать, не надо печалиться. Старайтесь избавляться от этих эмоций и будьте здоровы. До свидания.